Опять живот болит, вздутие, тошнит. А еще не могу нормально вдохнуть, одышка появилась. И сердце так сильно стучит. Как-то мне тревожно. А анализы нормальные, лечение не помогает. Как так может быть? А ведь такое возможно, если есть проблемы с блуждающим нервом. Не поняла, с каким нервом? Это черепной нерв. Он выходит из головного мозга и идет почти ко всем нашим внутренним органам. То есть по нему идут сигналы из мозга в тело и обратно тоже. И если где-то этот сигнал не проходит, то возможны все эти проблемки. И что делать? Об этом читайте в описании. Полное видео о блуждающем нерве здесь внизу по ссылке.